Фотограф из Коми Александр Севастьянов поделился в своих соцсетях фотографиями летней Воркуты. На снимках предстает совсем иная Воркута, нежели мы привыкли ее видеть. Не суровая и заснеженная, а мирная и спокойная. Автор снимков подписал фотографии стихами. Земля не спит, напрасно ожидая объятий сумрака и нежной тишины. Горит заря, полнеба обнимая, бредут толпой испуганные сны.